Она поселилась в холодном каменном доме на окраине деревни, будто пряталась не от людей, а от самой жизни. Дом стоял у подножия холма, где туман по утрам ложился плотным покрывалом, скрывая его от дороги и случайных взглядов. Толстые стены хранили в себе запах сырости, пыли и старого дыма, словно камни впитали в себя годы чужих разговоров и забытых тайн. Вдова выбрала это место намеренно. Здесь не было соседей, не было вопросов, не было сочувственных взглядов, которые резали больнее одиночества. Каждый вечер она разводила огонь в камине, единственном источнике тепла и света. Пламя отражалось на серых стенах, делая их мягче, почти живыми. В эти часы дом казался менее враждебным, будто соглашался принять ее присутствие. Она сидела на низком стуле, закутавшись в старый платок, и слушала, как потрескивают дрова, как ветер бьется в ставни, как время медленно тянется между вдохами и выдохами. Иногда ей казалось, что дом дышит вместе с ней. Но с каждым днем дым из камина выходил все хуже. Комната наполнялась тяжелым запахом гари, и глаза начинали слезиться. Она поняла, что дымоход забился сажей, возможно, годами не очищался. В один из серых утренних часов, когда небо было низким и тяжелым, она решила заняться этим делом сама. Взяла железную кочергу, старую щетку и встала на колени перед камином, ощущая холод камня сквозь ткань платья. Сажа осыпалась на пол черными хлопьями, пачкала руки, лицо, волосы. Она работала молча, сосредоточенно, будто очищала не камин, а собственные воспоминания слой за слоем. Внутри дымохода было тесно и глухо, каждый звук отдавался эхом. И вдруг кочерга ударилась не о пустоту, а о что-то твердое и неровное. Это был необычный камень. Поверхность казалась гладкой, но при этом имела странный изгиб, будто кто-то специально придал ей форму. Она замерла. Сердце неприятно сжалось, и в груди возникло чувство, похожее на предупреждение. Еще раз осторожно провела рукой по кладке, пальцы нащупали углубление, напоминающее контур щеки, затем выступ, похожий на нос. Внутри дымохода, скрытое слоем копоти и камня, было что-то, что не принадлежало обычной стене. Вдова поднесла к отверстию свечу. Тусклый свет осветил странный рельеф, и постепенно перед ее глазами проступили черты. Это было лицо. Человеческое лицо, вырезанное прямо в камне. Оно было грубым, неотполированным, но удивительно выразительным. Закрытые глаза, тонкие губы, чуть склоненная голова создавали впечатление сна или смерти. Казалось, будто кто-то замуровал в стене память о живом существе. Она отпрянула назад, опрокинув щетку. Свеча дрогнула, и тени заиграли на стенах, превращая лицо в движущийся образ. В этот момент дом перестал быть просто убежищем. Он стал свидетелем чего-то древнего и тяжелого. Ей вспомнились обрывки разговоров в деревне, как люди избегали этого места, как шептали о прежнем хозяине, который исчез без следа. Тогда она не придала этому значения, желая лишь тишины. Теперь тишина обрела иной смысл. Она долго сидела перед камином, не решаясь подойти ближе. Лицо в стене словно наблюдало за ней сквозь копоть и время. Огонь потрескивал, будто пытался заговорить. Вдова почувствовала, что дом больше не пуст. В его каменных недрах скрывалось прошлое, которое ждало, чтобы его заметили. И хотя она пришла сюда за покоем, внутри нее зародилось тревожное понимание. С этого утра ее одиночество будет разделено с тайной, которую невозможно будет забыть, она долго не решалась подойти ближе. Сидела на полу, прислонившись спиной к холодной стене, и смотрела на темный проем камина, словно в него можно было провалиться, как в чужой сон. Лицо, скрытое в кладке, больше не казалось просто камнем. Оно будто отделилось от стены и поселилось в ее мыслях. Даже когда она закрывала глаза, перед ней возникал тот же изгиб губ, те же сомкнутые веки, словно камень запомнил выражение последнего чувства, покоя или ужаса. Через некоторое время она заставила себя подняться. Ноги дрожали, как после долгой болезни. Она поднесла свечу ближе и наклонилась к дымоходу. Свет скользнул по неровной поверхности, и черты стали яснее. Лицо было не случайной трещиной и не игрой теней. Кто-то вырезал его намеренно, с усилием, оставив следы грубого инструмента.
Камень вокруг был чуть темнее, будто его касались руками снова и снова, пока не спрятали под слоем сажи. Она заметила, что рот у лица был приоткрыт, словно оно пыталось что-то сказать. Это напугало ее сильнее всего. Вдове вдруг показалось, что если она очистит еще немного камня, то услышит звук, вздох или хрип. Мысль была нелепой, но сердце сжалось так, будто в стене действительно кто-то жил. Она провела пальцами по краю резьбы. Камень оказался холодным и сухим, но от прикосновения ее прошиб озноб. Перед глазами вспыхнуло воспоминание о муже, о том, как его лицо было таким же неподвижным в последний день. Ее собственная утрата вдруг переплелась с этим каменным образом, и ей стало трудно дышать. Она отдернула руку, будто обожглась. Дом вокруг словно изменился. Скрип балок показался ей шагами, а шорох ветра — чьим-то шепотом. Раньше эти звуки были просто частью пустоты, теперь же каждый из них имел значение. Вдова почувствовала себя не хозяйкой, а гостьей в чужой памяти. Каменные стены хранили не только тепло огня, но и следы чужой жизни, которую когда-то прервали. Она вспомнила слова старой женщины из деревни, сказанные ей в день переезда: «Этот дом долго стоял без людей». Камень тоже умеет помнить. Тогда это показалось ей странной метафорой. Теперь фраза звучала как предупреждение. Кто был тот человек, чье лицо вырезали в дымоходе? Почему его спрятали там, где огонь должен был очищать и уносить все лишнее? Вдова осторожно очистила еще несколько сантиметров камня вокруг лица. Появились очертания шеи и часть плеча, словно фигура пыталась выбраться из стены. Но дальше кладка была слишком прочной. Она остановилась, чувствуя, что зашла слишком далеко. Возникло ощущение, что если она продолжит, то разрушит не просто стену, а границу между настоящим и чем-то давно погребенным. Свеча догорела почти до конца. Пламя колебалось, и лицо в стене менялось, то казалось спокойным, то искаженным, как в кошмаре. Вдова вдруг поняла, что боится оставить его в темноте. Странным образом тьма казалась опаснее, чем сам образ. Она подбросила дров в камин, и огонь вспыхнул ярче, осветив комнату. Но вместе со светом пришло новое чувство, не страха, а тяжелой близости. Как будто кто-то еще находился с ней в комнате, молчаливо наблюдая. Она села на стул, не сводя глаз с камина. Ей казалось, что если она отвернется, лицо исчезнет или, наоборот, станет ближе. В эту ночь она не легла спать. Сидела, обняв колени, и слушала, как дом дышит. Каменное лицо стало частью ее одиночества, его новым центром. Она понимала, это не случайная находка. Дом показал ей нечто, что хотел скрыть от мира. И теперь тайна принадлежала не только камню, но и ей. Утро пришло тихо, будто боялось потревожить то, что произошло ночью. Серый свет медленно просачивался сквозь узкие окна, ложился на пол бледными полосами и останавливался у камина. Огонь давно погас, оставив после себя лишь запах дыма и теплую золу. Вдова проснулась, не понимая сразу, где находится, но стоило ей поднять глаза, как память вернулась разом, вместе с тяжелым чувством в груди. Каменное лицо все еще было там. Днем оно выглядело иначе. Без колеблющегося света свечи черты стали строже, почти суровее. Впадины глаз казались глубже, губы тоньше, а сама поверхность камня будто потускнела. Это уже не было призрачным видением ночи. Это было доказательство того, что тайна реальна. Она медленно подошла ближе, словно к больному, которого боятся разбудить. На этот раз страх отступил, уступив место странному состраданию. Внутри нее родилось ощущение, что лицо не угрожает ей, а ждет. Ни слов, ни крика, просто взгляда, признание своего существования. Вдова принесла воду и осторожно смыла остатки сажи вокруг резьбы. Камень стал светлее, и теперь было видно, что работа была сделана неумело, но с упорством. Это не была работа мастера, скорее отчаянная попытка сохранить чей-то образ. Она заметила маленькую трещину у виска и подумала, что когда-то здесь, возможно, бился молоток в дрожащей руке. Ее охватило желание узнать, кем был этот человек.
Дом больше не казался пустым укрытием. Он превратился в книгу без страниц, где каждая стена хранила молчаливые строки. Она вышла на улицу и направилась в деревню, впервые за долгое время не из-за еды или необходимости, а ради ответа. Старая женщина, та самая, что говорила о памяти камня, сидела у окна и перебирала сухие травы. Увидев вдову, она сразу поняла, что произошло. Лицо ее потемнело. «Ты увидела его?» — сказала она тихо, не дожидаясь вопроса. Значит, дом решил заговорить. Из ее слов сложилась история, больше похожая на легенду. Много лет назад в этом доме жил каменщик. У него была жена, больная и слабая. Когда она умерла, он сошел с ума от горя и вырезал ее лицо в камине, там, где каждый день горел огонь. Он верил, что тепло сохранит ее душу рядом с ним. Люди говорили, что он разговаривал со стеной и спал у камина, пока однажды не исчез. Дом остался пустым, а лицо — скрытым под копотью и страхом. Вдова слушала, не перебивая. История была чужой, но в ней она услышала отголосок собственной боли. Потеря, одиночество, попытка удержать того, кого уже нет. Все это было ей знакомо. Вернувшись в дом, она долго стояла перед камином. Теперь лицо перестало быть просто тайной. Оно стало памятником любви, искривленной страданием. Она поняла, почему нашла его именно она, та, кто тоже потерял и тоже искал тишину. Вдова не стала разрушать стену и не попыталась спрятать резьбу снова. Она очистила камень до конца, оставив лицо открытым. Комната изменилась. Камин перестал быть просто очагом, он стал местом памяти. Вечером она снова развела огонь. Пламя озарило черты, и в этом свете они уже не казались пугающими. Скорее, печальными и спокойными. Вдова села напротив, как когда-то сидела перед портретом мужа, и впервые за долгое время позволила себе говорить вслух. Ни к камню, ни к прошлому, к самому чувству утраты. Дом больше не был убежищем от мира. Он стал местом, где можно было жить с памятью, не убегая от нее. Каменное лицо больше не смотрело на нее, как на чужую. Оно стало частью ее нового одиночества, не страшного, а тихого и человеческого.